друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. Ребята, в этом ролике я хочу показать вам камин усовершенствованным зубом. Но самая главная фишка в этом камине — его французская топка. Выложена она в виде елочки. Называется эта елочка французская. Так что прошу вашего внимания, прошу оценить мое творчество, мой труд. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто не подписался. Ну а моих подписчиков я еще раз благодарю за то, что вы подписаны на мой канал. Благодаря вам, вернее, и существует и развивается мой канал. Вы меня вдохновляете на новое творчество, на съемку более новых качественных видеороликов. Надеюсь, что мои видеоролики дают вам полезную информацию. Благодаря этой информации вы получаете для себя какой-то опыт, учитесь на моем канале. Я буду стараться показать и раскрывать секреты, те, которые сам узнаю. Я обязательно с вами ими буду делиться. Желаю вам приятного просмотра и до новых встреч на моем канале. Во все свои конструкции я подключаю свет. Свет устанавливается вот в этом месте. И также видите, под светом проем — это приточный канал слева и вот справа. Так выглядит конструкция внутри. И вот такая вот топка, французская елочка. Видите, не только дно выполнено в форме елочки, но также и задняя, левая и правая стенка. Дно выполнено не плашмя, кирпич лежит, а именно на ребро. Таким образом, топка прослужит долгие годы. Ну и вид, конечно, более такой презентабельный. По поводу того, что отражается тепло от стенок, это миф. То есть люди вводят вас в заблуждение по неграмотности. Здесь вы видите, еще дополнительно загладил вот этот зуб. Получился. Нет ничего лучше, чем наглядная демонстрация работы двойного зуба на примере действующего камина. То есть основная задача второго зуба — доставить дым в сам дымоход. А дымоход уже выкачивает дым на улицу. Вот видите, здесь засос воздуха идет. Поднимаем выше, выше, выше. И вот в самом верху также идет засос воздуха. Закачивается воздух. Именно там, где у многих людей дымит, в моих каминах идет в этом месте засос воздуха. То есть дымление как таковое вообще, можно сказать, исключено. Почему я говорю эжекционная тяга? Потому что это попутная тяга. То есть костер залетает в дымоход и засасывает воздух за собой. Вот так. Работает камин с двойным зубом. Камин работает сразу. Как только вы его сделали, надо его лишь просушить. Просушку делают за несколько заходов, потихоньку. Вот такой с заправкой, допустим, по полчасика, можно через каждый час просушивать. Можно вообще в течение суток высушить его. Главное, без фанатизма. Вот вы видите, при таком небольшом костре уже создается такая вот эжекционная тяга в верхней части арки. Ну вот, друзья, я такую сделал модель в миниатюре. Вы уже понимаете, что вот эта доска будет выполнять функцию второго зуба. Вот небольшой костер
Сейчас зажжем и посмотрим эффект, как будет притягиваться дым к плоскости. Сейчас вы видите, дым поднимается вертикально вверх. То есть вот так вот эмпирическим таким тестовым режиме мы определяем наклон зуба второй. Нам надо добиться, чтобы дым был. Вот когда большой напор костра, то есть огонь, когда, видите, он вверх летит и увлекает за собой весь дым. Когда показывают, что хорошо горит костер и мангал не дымит, это не показатель еще того, что правильно работает камин или мангал. Показатель правильной работы камина — это когда нет костра, вот именно когда шашлык начинают жарить, в этот момент и надо проводить тест. Смотрим, как дым притягивается к этой плоскости. Вот видно, как когда убираем доску, видите, вверх, дым идет вертикально вверх. Вот когда доску поднимаю, дым начинает притягиваться к этой доске. В закрытой системе это еще лучше демонстрируется. Вот так вот вообще хорошо видно, да. Тем самым, если здесь находится портал, вот, то дым, соответственно, уходит в сторону второго зуба. То есть основная задача второго зуба — доставить дым в сам дымоход. А дымоход уже выкачивает дым на улицу. Вот, друзья, вы посмотрели такой вот видеоролик. Не знаю, насколько он был вам полезен, данный материал. Я сделал камин с двойным зубом. Даже, можно сказать, вот здесь вот еще третий находится. То есть 3 зуба. Рассказал вам немножко теорию. Есть у меня 3D проекты данных конструкций. Все мои проекты с двойными зубами. Так что, пожалуйста, пишите на почту, на мой WhatsApp, Viber. Еще напоминаю, да, подпишитесь, пожалуйста, кто не подписался. Обязательно ставьте лайки. Ну все, я с вами на этом прощаюсь. До новых встреч на моем канале Пламя. Желаю всем здоровья, удачи в бизнесе, в делах. Всем пока.